Привет всем, ребята. Привез кота в деревню, куда-то убежал на радостях. Не могу найти. Зайчик. Видать, ребята, обрадовался деревня. Вон его караулят собаки уже. Да? Небось. Да, кота моего не обижайте. Не обижайте моего кота. Ну ладно, нагуляться придет. А мы, ребята, сейчас пойдем в лес. Проверим удочки, достанем лодку, погоняем на лодке, вот, переставим ее, проведаем домик, посмотрим, как там домик в лесу. В общем, смотрите, будет интересно, как себя пружина ощущает. Да я думаю, не убежит никуда, чё? Надеюсь, что никуда не убежит. Может, кошку себе нашел. Ладно, ребята. Сейчас тормоза качнем немножко, чтобы получше были. Поставил суппорт. Пружины поменял. Шрус поменял. Шаровые поменял, короче, все поменял. Прибежал. Собаки напугали, но сегодня он заскочил на этот. Да пусть гуляют, чего? Смотрите, от собаки этот обидеть могут. Собак-то ни разу не видел. Зайчик, зайчик. О, испугался. Он пшикал их на них хорошо. Че думаешь, домой запустить, не? На кольцо запустить. А он выйдет с кольца? Там есть ласт какой? А пусть тут бегает. Ну? А то еще навалит тебе. Потеряется. Да не потеряется. Вот, Денис. Ладно, едем. А, тормоза еще надо прокачать. Машину, ребята, оставили. Можно было попробовать, но что-то неохота. Да нет, так-то проехать, наверное, можно было. Лучше пешком прогуляться лучше, чем потом ковырять ее тут. Или что, можно было проехать? Ладно, идем, в общем, на озеро. По той дороге, где ездили в прошлый раз. Опа! Кто-то тут чурбачков напилил. Лед еще по краям, ребята. Но озеро разошлось. Идти там недолго нам осталось. Озеро разошлось, поедем на лодке. Пересекем озеро. Попьем чайку, может быть. Или сразу пойдем до речки. Вон озерко, ребята, уже. Вот это болото мы форсировали. Сейчас по бережку, там лодка.
Вон еще у нас еще лед стоит. А в низинах, ребята, снег еще. Оп. Поэтому в низинах тяжело идти. Не зачерпал? Ребята, и подходим к озеру. Ну все, разошлось вверху озера, разошлось. В стволе патрон. Вдруг утки будут сидеть. Утки больше любят ту часть, где там ручей заливают. Там хорошо, тишина, далеко слышно. Что, ребята, все на месте, воды полно. Какой чувствительный крок. Разошлось озерко. О, утки поднялись, ребята. Сейчас на меня найдут. Стая хорошая. Ну-ка, давай налетите на меня. С круга нарежут. О, летает. Улетели обратно. Вот здесь тогда хорошую щуку поймал. На 3500. Сейчас будут выезжать. Че, да кто у нас? Плотва? Плотва, да? Акуля. Подъездки? И что, далеко мы проплывем на поручью? А? Мне кажется, проще сейчас выйти да туда идти вот так. Нет? Не проще вот так идти сейчас? А, до того дальнего парка? Думаешь, будет меньше идти? Блин, какой крок чувствительный, а? Только прицелился. Какой курок у тебя чувствительный? Я только прицелился, второй раз уже так. Промахиваюсь. Ну, ребята, дало воды хорошо. Что, наш костер-то затопило, да? А где мы костер-то жгли? Чай топили где? А куда? А? Чай-то где пили? А? Поплыли в Габалашке, в Ну?
подставлять или, или там, если там покинем. Ну давай, садись, я тебя утолкаю. Выталкивай сюда. Так садись давай, чего? Смотри, сядь это. Да не сядь. Толкай дальше. Опа, глубоко как, а? Глубоко, Коля. Глубоко. Не кидай, Коля. А? Не кидай, сюда попробуй. А? Вон сидят. О, домик затопил этот, дом затопило. Молодец. Молодец, Николай. М? Селезень? М? Селезень? Да, селезень, молодец. Свистунок? Да. Какой свистунок? Маленький. Яма была. Все, настил. Костер сверху разведет и снимает. Да. Здравствуй, хозяин. Кроты. В принципе, все осталось как было. Нет, по снегу там еще надо будет согреть. Сейчас согреемся. Ну, селезня одного взяли, ребята, маленького. Сегодня сварим суп с него. В домике чаю попьем, да? Нет? Вот печку затопить, согреться. Что-то похолодало.
Добавить воды, Коль? Добавляю. Добавить воды. Благо, далеко ходить не надо. Ветер, а летит сильнее там. Ветер. Подкрепились, да? В принципе, прокатились недалеко тут. Селезня взяли небольшого. Вот. Денек хороший сегодня. Правда, ветер холодный. Лодку спрячем и домой. Ну, цель была просто прокатиться, посмотреть. Припрятать лодку, а потом через пару недель сюда вернуться, когда вода спадет, щука начнет брать. Вернуться сюда, забрать уже. Вон еще снег лежит, смотрите. Ноги мерзнут. Ну ладно, идем. Ну все, тут замаскировали. Сезон охоты открыли. Да, Коля? Сейчас пойдем домой. Селезня взяли. Денек хороший, ветерок, правда, холодный. Ладно, идем. Ну, до лодки нам побольше километра. Сегодня будет отличный суп. Даже не отличный суп, а скопчу, наверное. Что тут, камни сами собой собрались, да? Косит чего? В баню подойдут эти камни. Вот этот хотя бы. Кость, смотри, какого зовут? Кость? От лося, лося. От лося, наверное, кость. Вот так ее поставь, Коля. Теперь видно. Холодильник еще лежит. Я теперь понимаю, почему холодильники белые. Лишь качает. Да. Когда-нибудь все зарастет. Ну, ребята, сезон открыли. Я очень доволен. Сейчас идем домой. Да, дров тут полно. Идем домой. Топим баню, коптим утку. В общем, отдыхаем. Немножко так подзамерзли чуть-чуть. Ветерок прохладный. В общем, сегодня первый день охоты. Открыли. Еще 9 дней. Может, еще кого-нибудь добудем. Ухаря, например, да? Сегодня попробуем на ток сходить. Хотя такая погода, конечно. Ветер. Ну или на тягу сходим, да, Коля? На вечернюю. Потом на ток.
еще. Смотрите, дальше будет интересно. Кому-то не лень было пилить-то, да? Ну вот все, поехали. Развернулись кое-как. За 200 метров вообще не фиксоваться, да, Коля? По глине хорошо ее возит. За машину мы... Не пойдешь уток смотреть? Уток смотреть не пойдешь? А? Уток пойдешь смотреть, не? Не пойдешь? Поехали домой. Теперь как машину помыть, блин? Керхер надо. Не обижали моего кота? Не, не обижали. Сидит, ждет. Ладно, что, баню поедем затоплять? Чаю попьем, да? О, ребята, какая палка залетела. Вот это, да? Все, хоть живое. Хватит? Или еще положить? Да, хватит там, наверное. Можно еще. Ох, банька. Хороша. Маслицем польем. Так, ребята, перец, соль, масло, лук и маслишко так сверху еще. Туда как раз на дно попадет. И зашкварчало. Ну что, ребята, всех поздравляю с открытием охоты 2021. А у нас, посмотрите, тут уточка скоро будет готова. Ах, шкварчит. Уже, в принципе, можно снимать, Коля. Ой, вот она, ребята. Сейчас пойдем в баньку. Кушать. Пахнет вкусно. Вкусно, ребята. Желаю счастья, здоровья, больших трофеев. Сейчас будем с Колей париться в баньке. Кушать отличную утку. Не ГМО с пятерочки, а настоящую дичь. Приподними, Коля, кверху надо приподнять. Сапог у тебя так.